Игорь, расскажите, пожалуйста, вот про этот станок. Какие функции он выполняет, какие операции и как вот это все? Сложно ли вообще освоить управление таким станком? Также, да, у нас имеется фрезерный обрабатывающий центр, который может обрабатывать крупногабаритные детали и весом до 800 килограмм. Ну а насчет научиться этому всему можно научиться. Просто это занимает время какое-то и главное энтузиазм. Но вот именно в компании «Русь-Турбо» вы чувствуете, что есть все условия для повышения квалификации? И вам тут как вот Да, работает? здесь работа интересная, Да. квалификация повышается каждый день.